Что такое? Он с тобой был ночью? Что? Он с тобой был ночью? Да, ночью он был со мной. Что делали? Мы просто играли в НБА 2К. А потом его местоположение было на парковке и... Да мы просто решили пофоткаться с тачкой. А почему тогда у него нет фоток? Они мне не понравились, да и ему тоже, поэтому удалили. Я не вру. Он сказал, что вы ездили перекусить. Что вы взяли? Ну, он хотел в KFC, но... А мне он сказал, что вы пошли в БК, так что кто-то врет. Я же сказал, что он хотел в KFC. Но в итоге мы пошли в БК.